На центральному телебаченні у провідних газетах фігурує одна з найголовніших тем проведення євро 2012 і справді вона є дуже важливою для нас, адже фінал чемпіонату, який проходить теми на території нашої держави, може прокласти шлях до євросоюзу. Розвиватися буде не тільки спорт, а й економіка. Це історичний момент, особливий для України. Перші кроки у напрямку розвитку інфраструктури нашої держави вже зробила Харківщина. Найвагоміший відкриття реконструйованого стадіону Металіст. Однак, Зміївщина теж не позаду всіх. Є на її території чотиризірковий готель, Карнавал Ресорт, який вже включений в список об'єктів євро 2012 Приведений у відповідність з європейськими стандартами готель Карнавал Ресорт є туристичною прикрасою території Зміївського району, розташований в мальовничому місті, селі Коропів Хутір. Неперевершена природа, найчастіше повітря, заповідна зона національного парку Гомільшанські ліси. В ресторані Європейської кухні Венеція і російському ресторані Ємеля гості можуть насолодитися затишною обстановкою. Спортбар П'ятий тайм пропонує відвідувачам активний відпочинок. Новини Сучасне мультимедійне обладнання задовольнить найвимогливіших гостей. Спа-центр пропонує гостям з Маївщини традиційні косметологічні та масажні процедури, а також аюроведичні. басейн з гідромасажем та аквапарком складають одну цілу зі спа центром. Тож інфраструктура готельного комплексу Карнавал Ресорт майже повністю готова до проведення чемпіонату Європи з футболу 2012. З 2009 року готель включений в список об'єктів євро 2012 про це і про подальші плани щодо виконання програми підготовки структури комплексу розповіла генеральний директор розважального центру Ірина Маркова. Протягом яких років ми ведемо постійно сервісну роботу, серед наших співробітників ми підвищуємо якість обслуговування для того, щоб 4 зірки не були пределом для нашого комплексу, все-таки 5 а отель 5 п'ятизірковий це наша ціль. Для этого наши сотрудники обучаются английскому языку, они повышают свою, свою квалификацию на всевозможных тренингах. Мы приглашаем известных специалистов в гостиничном бизнесе, в гостиничном хозяйстве, специалистов, которые могут принести нам что-то новое, какую-то новую интересную информацию, и ознакомливаем наших сотрудников. Уровень сервиса самого отеля высокий. Как вы увидели, номера оснащены холодильниками, кондиционерами, телевидением. Wi-Fi покрытие будет сделано по всему комплексу в этом году. До конца года, до конца 2011 года покрытие будет по, всему, по всем корпусам и по домикам. Сейчас он находится, к сожалению, только возле спортбара. Две дорожки боулинга находятся в рабочем состоянии. Не было ни дня перерыва. Работает бильярд, работает бассейн 25 пять метров. А бассейн постоянно очищается. спа-центр, который мы открыли, получает необыкновенное развитие. Та программа юридической медицины, которую мы здесь пропагандируем в нашем э, карнавале, она совершенно уникальна. У нас работает э, иностранный специалист, индус Бабу Джос, э, который является мастером юридических процедур. Очень часто к нам приезжают гости из ближнего зарубежья. Россия, это Москва, Белгород, э, Курская область. Э, они удивляются, удивляются, что все-таки в Харьковской области есть такой комплекс, что здесь очень приветливый персонал, что здесь очень хорошее качественное обслуживание, вкусное питание, замечательная кухня в двух ресторанах. Ресторан «Емеля» русской кухни и ресторан «Венеция». Что нам необходимо, да, действительно, нам нужно немного расширить дорогу, которая ведет к карнавалу, потому что та ширина дороги, которая сейчас есть, она не удовлетворяет никак, никаким требованиям. Поэтому хотелось бы попросить наших руководителей, чтобы, может быть, мы как-то совместно могли бы этот проект осуществить по расширению дороги, укреплению дороги. Скорее всего, у нас будет размещаться семья УФА. Семья – это непосредственно туристы, тренеры и команда близких болельщиков. То есть это жены, семьи. Скорее всего, это будет у нас. Многочисленные комиссии, которые были у нас, отметили, что комплекс практически готов к встрече. Что необходимо сделать, это сделать, может быть, улучшить то футбольное поле, которое у нас есть, футбольно-волейбольное поле, и небольшие-небольшие изменения внести в комплектацию номеров.